Э, девочка э, очень сложная с точки зрения оценки результатов, потому что если бы у нее была нога скручена и она бы мы бы оценили. Здесь речь идет о психологических, о мистических, о когнитивных функциях, и эти функции они сложны для оценки. Но я сейчас попробовал оценить, потому что девочка упорно работает. Я ее спросил, любит ли она это делать? Она говорит нет. Сейчас она сидит и пишет. Вот факт же на лицо. Она сидит и пишет интенсивно она вот с этой книги списала нижнюю фразу. Сама списала. Мама не заставляла. Я спрашивал, мама просила? Нет. Я тем более не просил. Но сейчас мы у нее отнимем листочек на некоторое время, чтобы почитать его. Включился его мозг уже. Все, нервные клетки уже пошли в восстановление. Она написала же. Первый человек в мире, объединивший народную и традиционную медицину. Первый человек в мире, восстанавливающий нервные клетки. Сейчас я была, честно говоря, поражена, когда она начала писать, она что-то пыталась прочитать. Мама говорили, доктора раньше она не будет ходить, она не будет разговаривать. И как бы уже речь у нее немножко лучше. Я хочу поблагодарить вас за предыдущую встречу, которая подарила нам и, наверное, судьба есть, как бы свела нас. И после окончания той встречи, на следующий вечер, она села переписывает всю вашу книгу. И, ну все, она, конечно, это громко сказано. Но она начала писать книгу и говорит: мама, я знаю, у тебя на последней странице в блокноте записан номер телефона, я перезвоню и скажу, что я. В общем, написала. И ночью я писать не буду. В общем, мы с трудом ее уложили спать. И мы надеемся, что мы с вами связи не теряем. И вы подарите нам такой радость жизни, что у нас обучение будет. И... Да, ну, и... ну что просыла исцелена.